Игра. Внимание, концентрация. Штанга. Штанга. Что ж такое-то? Ууу-е! 1-0. 2-0. Заходите. Должен был быть 3. Давай. Можно? Два один. Я помолчу. Я без мата не могу говорить. В таких ситуациях. Опа! Красавчик! 2. Ларус, не свороти. Вратарь спасает команду сборной Финляндии. Почему он застревает опять? Урони ее за деньги. О, отлично. Засчитался как 1. Естественно. 3-4. Все отлично. 3-5. Справедливость восстановлена. Эй. Ты одна играешь, что ли, или со мной? Я ничего не вижу, не успеваю с тобой. 12, ни в какую не. Вратарь. Сейчас опять какой-то летит. Все прикол жопой. Бобровский с жопой все закрыл. Штанга. Это мне все, как бы мне все дороги. Нет. Так не пойдет. Щит, мазафака. О, как я хорошо убрал. Вот игре мы спала голов. Вообще прихватываешь, так неинтересно. Попрошу не выражаться. Переставь вратаря в другую уголочку, пожалуйста. Пожалуйста, ну что вам жалко, что ли? Это не полит.
целкость хромать начала. Опа! 2. 6-3. Воротилась как раз. Эй, куда вкатилась? Ты что такое-то? Катается. Понимаешь ли? Ты задолбал тут стоять. Бери его, Ира. В сторону. Что ты нужен? Труп. Полутруп. Полный труп. Кто ж его знает-то? Давай пересекла линию ворот. Да. 7-3. Ну. Ну что ты, не тот. Опачки! Какой красивый гол. М4, слушай, еще 2,5 минуты, у тебя есть шансы. Большие, но есть. Опачки! Вот это хорошо вошло. Научки. 8-4. Ну тебе шансов немного. Но они тоже есть. Тоже есть. Призрачные. Сегодня ты не пас даешь. Тогда что делаю? Пас даешь. Вместо того, чтобы сама себе дать пас. Хорошо получилось, блин. Получил команду красных. Опа! Пощелкала, ты могла бы забить. Разворачивалась. Могу быть. Долго думал, долго разворачивался. Штанга. Три секунды осталось. До конца этого напряженного матча. И Малкин забивает. Он забивает на ней. Хотел забить. Никуда. Подождите, еще не вечер. И Малкин забивает победную шайбу. 20. 10. Вот. А вот это мы переснимаем. 9-5. Не, ну молодец, 5 минут. Сколотила штуку. Как это такое было-то? Такого вообще не было никогда. Что творит живая камера? Да, прекрасно.